Ночь никого не заставила спать. Мальчики, девочки в маленьком зале, и патефон продолжает играть. Море надежд, океаны желаний верили, юным подвластна судьба. Взрослыми стали, получены знания, рухнуло все в это утро. Война. Судьба была такая. Помню, как в памятный вечер.
хочет сберечь. И пусть со мной я сегодня любимой родной. Я только раз видала рукопашный, раз наяву и тысячу во сне. Кто говорит, что на войне не страшно, тот ничего не знает о войне. Качается рожь не сжатая, идут бойцы по ней. Шагаем и мы, девчата, похожие на парней. Нет, это горят не хаты, это юность моя в огне. Идут по войне девчата, похожие на парней. Мелькают кадры киноленты, мы видим их, солдат России, что в тот далекий грозный час своей жизнью заплатили за счастье светлое для нас. Грохочет танк, бегут солдаты, Катюш, над полем канонады нас приближают к дню, когда большая кончится беда. Придет победный май в далеком 45-м, и мирных дней помчится череда. Но там, на киноленте, те ребята, девчата, не знают, что закончится война. И благодарные, далекие потомки о них еще расскажут и споют. И сквозь года о подвиге высоком в сердцах и песнях память пронесут. День Победы, как он был, Ваш Сибирь, как в костюмах. Педагогов.